С утра по улице Адлиба в Сухуми начались работы по обрезке деревьев. Здесь, в районе пляжа Дельмар, произрастают эвкалипты, липа, лавр и платаны. Местные жители против обрезки. Они рассказывают, что деревья растут здесь уже много лет, а большие кроны защищают их от ветра со стороны моря. Ара малярийные комариячек зиги-зиги видрует. Ара яха малярийные комариома, короче, арать вообще тахку барква хас хава ами харфо ялаги. Абрасын ход пшни юх паш псарах ишти маяк. Абри атып абразка хахгуло ижбо. Ай башраштах. Абри атып сахлапшван. По словам специалистов, работавших на месте, а также хозяев участка, разрешение на санитарную обрезку деревьев было выдано Государственным комитетом по экологии Республики Абхазия. Главным условием в документе является соблюдение эстетики зеленых насаждений. Одной из причин обрезки после осмотра экологами стало разрастание кроны и частичное усыхание ветвей деревьев, а также чрезмерная близость к электрическим проводам и опасность того, что большие ветви упадут на дорогу. За комментариями мы обратились к руководителю Госкомитета по экологии Савелию Читанава. Конечно, очень приятно, что население и народ неравнодушно относится к таким явлениям, сохраняя городскую среду и зеленый ее покров. В конкретном случае, что касается территории Дельмар, там месяц назад, где-то около месяца, полтора, может, тому назад обращались к нам, наши инспектора выезжали, провели оценку состояния данных деревьев. Собственно говоря, нами было дано заключение на разрешение на обрезку. Почему? Потому что, чтобы разгрузить парусность кроны и липы, и эвкалиптов, чтобы в полном расцвете, но кроны разрослись, ввиду того, что они растут на берегу, ветреные проявления мешают, конечно. Там, если вы обратили внимание, рядом же создается парк, причем великолепный парк, а здесь они хотели по избежанию несчастных случаев крона переросшая, крона разросшая, и потому со стороны специалистов-экологов было дано разрешение на обрезку этих деревьев. По словам Савелия Читанава, после обрезки деревья вновь разрастутся примерно через 2-3 года. Гугуца Вардания, Раму Камки, Абхазское телевидение.